Мы, как и весь украинский народ, с очень большой надеждой воспринимаем и слышим ту первую информацию о достигнутых в Минске соглашениях о мирном урегулировании конфликта. Та позиция, которая сегодня озвучивается, полностью соответствует тому, за что боролся эти полгода оппозиционный блок. То есть есть понимание того, что Конфликт может быть решен только мирным дипломатическим путем и ни в коем случае не военным путем. Мы слышим о тех договоренностях, которые есть, и, конечно же, приветствуем их, как и весь украинский народ, о прекращении огня, об обмене пленными. И хотим сакцентировать внимание на том, что все-таки главным приоритетом для всех нас, для всей страны являются люди. Те 4 миллиона человек, которые находятся на Донбассе, являются заложниками конфликта. Оппозиционный блок, начиная с ноября месяца прошлого года, когда был принят указ президента, решение РНБО, постановление Кабинета министров о экономической блокаде мирного населения, которое находится на Донбассе, о прекращении им выплат пенсий, социальных пособий. Оппозиционный блок сразу подал подання в Конституционный суд. К сожалению, пока оно заблокировано, в течение двух месяцев даже не назначена дата рассмотрения. Но, тем не менее, мы продолжаем борьбу. Сейчас рассматривается несколько исков донецких пенсионеров в судах различных инстанций. И вчера достигнута, я считаю, очень серьезная победа в административном окружном суде города Киева по иску Донецкой пенсионерки, одинокой пенсионерки Нины Ивановой принято судебное решение, которое отменяет те пункты постановления Кабинета министров Украины, которые прекращают выплаты пенсий. И правительство теперь обязано выплатить начиная с ноября месяца все пенсии и социальные пособия и войти дальше в нормальный ритм. Если это решение не будет заблокировано высшим административным судом.